Здравствуйте, дорогие друзья! Часто ли вы задумывались, почему раньше люди гораздо реже жаловались на тяжесть в боку или постоянную вялость, даже если их рацион был далек от идеального? Ответ кроется в простых, но феноменально эффективных методиках, которые десятилетиями успешно применяли врачи старой школы. Сегодня мы с вами обратимся к забытому, но невероятно мощному способу оздоровления, который был подробно описан в медицинских рекомендациях еще в 1964 году. Этот метод не требует покупки дорогих заморских добавок или изнуряющих процедур. Все, что вам понадобится для его реализации, скорее всего, уже находится на вашей кухне. В те времена опытные диетологи и физиологи четко понимали одну важную истину. Чтобы помочь организму избавиться от лишнего и запустить процессы естественного самоочищения, вовсе не нужно использовать агрессивную химию. Достаточно лишь 1 стакана особого напитка перед сном, чтобы включить механизм мягкой поддержки печени, который будет эффективно работать, пока вы спокойно отдыхаете. Этот рецепт направлен на то, чтобы ваш главный фильтр начал функционировать правильно, возвращая вам бодрость и ту самую забытую легкость. Если вы хотите попробовать проверенный временем подход, который так ценили специалисты прошлого века, то это видео станет для вас настоящим открытием. Мы разберем все тонкости, чтобы вы получили максимальный результат. Расскажите, а какой утренний ритуал вам ближе? Вариант 1 стакан теплой воды, 2 легкая зарядка, 3 просто чашка кофе. Напишите цифру в комментариях и поставьте лайк под этим видео, если поддерживаете натуральный подход к здоровью. Это очень важно. Для того, чтобы метод из 1964 года сработал именно так, как его задумывали специалисты старой школы, мы должны проявить максимальное внимание к качеству исходных ингредиентов. В те времена продукты были натуральными, и сегодня наша задача — найти максимально приближенные к тем стандартам компоненты. Основой нашего целебного напитка является цельный овес. Пожалуйста, запомните, нам категорически не подходят овсяные хлопья, даже те, которые требуют длительной варки и уж тем более каши быстрого приготовления. Нам нужно именно цельное зерно в оболочке. Так называемый фуражный овес или овес для проращивания, который сохранил в себе всю силу природы. При выборе зерна обязательно обратите внимание на его внешний вид. Качественный овес должен иметь золотистый или светло-желтый оттенок и приятный, едва уловимый аромат свежего зерна или сена. Если вы чувствуете запах плесени, затхлости или видите на зернах темные пятна, такой продукт использовать нельзя, он может только навредить. Лучше всего приобретать овес в аптеках или в специализированных отделах здорового питания, где зерно проходит строгий контроль. Помните, что именно в оболочке зерна содержатся те самые уникальные аминокислоты и микроэлементы, которые помогают печени справляться с нагрузкой и способствуют мягкому оттоку желчи. Второй, не менее важный компонент нашего рецепта — это вода. В методиках середины прошлого века огромное значение уделялось структуре и чистоте воды. Обычная водопроводная вода, даже кипяченая, не обладает теми свойствами, которые необходимы для запуска процессов очищения. Идеальным вариантом будет использование родниковой воды или качественной, бутилированной воды с низким уровнем минерализации. Однако в идеале я рекомендую вам подготовить так называемую талую воду. Для этого обычную очищенную воду нужно заморозить в пластиковой емкости, а затем дать ей естественным образом оттаять при комнатной температуре. Такая вода по своей структуре максимально приближена к жидкости в клетках нашего организма, что позволяет полезным веществам из овса проникать глубже и работать эффективнее. Нам понадобится ровно 1 литр такой подготовленной воды на каждые 100 граммов овса. Третьим элементом нашего состава является натуральный мед. Но здесь есть важная тонкость. Мед должен быть обязательно настоящим, не пастеризованным и не содержащим сахарных сиропов. Лучше всего подойдет цветочный или липовый мед, собранный в экологически чистых районах. Мед в данном рецепте выступает не просто как подсластитель, а как активный проводник и антисептик, который помогает печени восстанавливать свои клетки. Если у вас есть возможность приобрести мед напрямую у пасечника,
Это будет лучшим решением. Четвертый компонент, который часто упоминался в диетологических протоколах тех лет, это лимон. Нам понадобится именно свежий лимон, а не готовый сок из магазина. Выбирайте плоды с тонкой кожей. Они обычно более сочные и содержат больше полезных эфирных масел. Лимонный сок в нашем рецепте поможет сбалансировать кислотность и активировать ферменты, которые отвечают за расщепление жиров и выведение продуктов метаболизма. Перед тем, как приступить к приготовлению, все компоненты должны быть подготовлены соответствующим образом. Овес необходимо тщательно промыть. Делайте это в нескольких водах. Сначала залейте зерно холодной водой, перемешайте и слейте все всплывшие частицы и пустые оболочки. Повторите процедуру 3 или 4 раза, пока вода не станет абсолютно прозрачной. После этого овес рекомендуется замочить в чистой воде комнатной температуры примерно на 40 или 60 минут. Это поможет зерну проснуться и начать отдавать свои ценные свойства более охотно. Пока овес замачивается, подготовьте термос или кастрюлю с толстым дном. В оригинальном методе использовалось медленное томление, которое позволяло извлечь из зерна максимум пользы без разрушения витаминов при бурном кипении. Важно понимать, что мы не просто варим кашу, а создаем биологически активный настой. Каждая деталь здесь имеет значение. От чистоты ваших рук до настроя, с которым вы готовите это средство. В старых справочниках часто подчеркивалось, что спокойствие и сосредоточенность во время приготовления лекарственных сборов усиливают их действие. Подготовьте все ингредиенты заранее, чтобы не отвлекаться в процессе, и тогда результат обязательно вас порадует. Теперь, когда все наши ингредиенты подготовлены и ждут своего часа, мы приступаем к самому важному этапу — созданию целебного напитка. Пожалуйста, отнеситесь к этому процессу с особым вниманием, так как именно строгое соблюдение технологии, принятой в 1964 году, гарантирует тот самый результат, о котором мы говорили. Возьмите эмалированную кастрюлю или сотейник с толстым дном. Важно использовать именно эмалированную посуду или посуду из качественной нержавеющей стали, чтобы избежать нежелательного окисления при контакте с органическими кислотами зерна. Налейте в кастрюлю 1 литр вашей подготовленной воды и поставьте ее на огонь. Доведите воду до состояния, которое опытные повара называют белым ключом. Это момент, когда на поверхности воды начинают появляться мелкие пузырьки, но активное бурление еще не началось. В этот момент аккуратно переложите в воду ваши 100 граммов тщательно промытого и заранее замоченного овса. Теперь убавьте огонь до самого минимума. В классической методике подчеркивается, что овес не должен вариться в привычном понимании этого слова. Он должен томиться. Если у вас газовая плита, используйте рассекатель пламени. Если электрическая, установите самый низкий температурный режим. Накройте кастрюлю крышкой, оставив лишь крошечную щель для выхода пара, и оставьте зерно томиться на протяжении 60 минут. За это время вода должна приобрести слегка мутноватый, опаловый оттенок и немного загустеть. Именно в этот час происходит чудо. Жесткая оболочка зерна размягчается, и все ценные слизистые вещества, витамины группы В и микроэлементы переходят в водный раствор. Если же ваш ритм жизни не позволяет проводить час у плиты, существует альтернативный, более современный, но не менее эффективный способ, который также допускался в диетологии прошлых лет. Вы можете использовать качественный термос со стеклянной колбой. В этом случае засыпьте промытый овес в термос, залейте крутым кипятком и плотно закройте. Оставьте напиток настаиваться на протяжении 12 часов, например, с утра до вечера. Однако метод томления на огне считается более глубоким и основательным для достижения нашей цели. По прошествии 60 минут томления выключите огонь и снимите кастрюлю с плиты. Теперь наступает критически важный момент — время остывания. Никогда не добавляйте мед и лимон в кипяток. Высокая температура мгновенно разрушает полезные ферменты меда и превращает витамин С в лимоне в бесполезное соединение. Нам нужно дождаться, пока температура отвара опустится до 40 или 45 градусов Цельсия. Вы можете проверить это.
Капнув немного отвара на внутреннюю сторону запястья, жидкость должна быть приятна. Теплой, но не обжигающей. Пока отвар остывает, подготовим добавки. Возьмите 1 полную столовую ложку натурального меда и добавьте ее в теплый овсяный настой. Тщательно перемешайте деревянной или керамической ложкой до полного растворения. Металл здесь нежелателен, так как он может вступать в реакцию с активными компонентами меда. Затем возьмите половинку среднего лимона и выжмите из нее сок прямо в кастрюлю. Следите, чтобы в напиток не попали косточки, так как они могут придать ненужную горечь. Теперь нам необходимо процедить наш эликсир. Возьмите чистую глубокую емкость и накройте ее слоем марли, сложенной в 4 или 5 раз, либо используйте очень частое сито. Аккуратно перелейте содержимое кастрюли. Когда вся жидкость стечет, соберите края марли и максимально сильно отожмите оставшееся зерно. Не пренебрегайте этим шагом, ведь именно в этой густой слизистой части, которая выходит при отжиме, содержится самая высокая концентрация полезных веществ для восстановления печени. В итоге у вас должен получиться приятный на вид напиток с мягким золотистым оттенком и легким ароматом свежести и меда. По консистенции он будет чуть плотнее обычной воды, напоминая очень жидкий кисель. Это именно то, что нам нужно. Готовый напиток следует перелить в стеклянную банку с плотной крышкой. Хранить его можно исключительно в холодильнике, но не более 2 суток, так как натуральные компоненты без консервантов быстро теряют свою биологическую активность. Каждый раз перед употреблением вам нужно будет слегка подогревать порцию до комнатной температуры или чуть выше, но помните, никакого микроволнового излучения. Только водяная баня или простое ожидание при комнатной температуре. Обратите внимание на цвет и прозрачность вашего напитка. Если вы все сделали правильно, он не будет иметь резкого запаха или неприятного привкуса. Напротив, большинство людей отмечают, что этот напиток из 1964 года удивительно приятен на вкус. Он успокаивает и создает ощущение комфорта в желудке сразу после первого глотка. Вы создали настоящий живой продукт, который несет в себе мудрость природы и точность старой медицинской школы. Теперь, когда эликсир готов, крайне важно понять, как именно его использовать, чтобы получить ту самую легкость и чистоту организма, к которой мы стремимся. Когда ваш целебный напиток готов, наступает самый важный этап его грамотное и осознанное употребление. Согласно оригинальной методике 1964 года, максимальную пользу этот состав приносит именно в вечернее время, когда наш организм переходит в режим восстановления. Примерно за 40 или 50 минут до того, как вы решите отправиться в постель, налейте 1 полный стакан объемом около 250 мл. Крайне важно, чтобы напиток был теплым, примерно 37 или 40 градусов Цельсия. Именно такая температура позволяет желчевыводящим путям мягко расслабиться, а активным веществам из овса и меда начать свою работу незамедлительно. Пейте эликсир медленно, небольшими, осознанными глотками. В старых медицинских школах верили, что такое спокойное употребление настраивает нервную систему на нужный лад. Важнейшее правило. После того, как вы выпили этот стакан, ваш рацион на сегодня должен быть полностью завершен. Никаких перекусов, чая или даже воды. Ваш организм должен быть сосредоточен только на усвоении этого состава. Чтобы метод сработал на 100%, постарайтесь, чтобы ваш ужин был легким и состоялся не позднее, чем за 3 часа до приема напитка. Если ваш желудок будет перегружен тяжелой пищей, печень будет вынуждена заниматься пищеварением вместо глубокого очищения. Для достижения по-настоящему устойчивого и заметного результата данную процедуру необходимо повторять ежедневно на протяжении 14 дней. Это тот самый цикл, за который клетки печени успевают получить необходимую поддержку и начать процесс обновления. В течение этих 2 недель старайтесь поддерживать свое тело. Пейте больше чистой воды днем и совершайте хотя бы небольшие прогулки. Вы удивитесь, но уже на 5-й или 6-й день вы начнете просыпаться с ощущением необычайной ясности в уму, голове и легкости во всем теле. Утренняя отечность станет уходить, а цвет лица приобретет здоровое сияние.
Помните, что ваше здоровье – это результат маленьких, но регулярных действий, и этот стакан перед сном станет вашим главным союзником на пути к отличному самочувствию. Дорогие друзья, прежде чем вы начнете применять этот замечательный метод из прошлого века, я обязан сделать важное уточнение, которое подчеркнет нашу с вами ответственность за собственное здоровье. Несмотря на абсолютную натуральность всех компонентов, каждый организм уникален, и то, что идеально подходит одному, может потребовать особой осторожности от другого. Пожалуйста, помните, что данный рецепт обладает мягким желчегонным эффектом. Если вы знаете о наличии крупных камней в желчном пузыре, применение любых подобных средств должно происходить строго после консультации с вашим лечащим врачом, чтобы избежать их нежелательного движения. Также стоит проявить внимательность тем, кто имеет склонность к аллергическим реакциям на продукты пчеловодства или цитрусовые. Если в данный момент вы находитесь в стадии обострения любого заболевания желудочно-кишечного тракта, будет правильным сначала дождаться периода ремиссии. Моя главная цель – помочь вам стать здоровее, не навредив при этом. Мудрость медицины тех лет всегда основывалась на принципе безопасности и постепенности. Поэтому слушайте свое тело и всегда советуйтесь со специалистом, если у вас возникают малейшие сомнения. Ваше здоровье – это высшая ценность, и бережное отношение к нему принесет вам самые лучшие плоды в будущем. На этом наше путешествие в мир забытых рецептов здоровья подходит к завершению. Я искренне верю, что этот метод из 1964 года поможет вам обрести ту самую легкость и бодрость. Помните, что осознанная забота о себе – это лучший вклад в ваше долголетие. Обязательно поделитесь своим опытом или результатами в комментариях. Подпишитесь на наш канал, чтобы не пропустить новые полезные советы, и поставьте лайк этому видео. Крепкого вам здоровья и до самых скорых встреч!